Yeah. <laughs> оставаться на нас встрече за второе третье место между представителями Луцкой и Одесса. Значит, в итоге Виктора с Одессы и слышали, резаю пинчук. И Витя что будет играть за первое место в категории. 49. 40 сорвей. Значит, видим за десы два гема. Значит, все представителей Луцка. Сергея Войтович, что шанс отыграться. Видим представителей Рана. Ряза здесь своего соперника. Так. Появился. Витя у нас пинчук. Видимо, морально на раз он не на тот стол пошел, не понял. Реза его тут ждет. А Витя тут. Так, определились столом. Финальная игра за первое. Израиль-Украина. 2-5 Одесса впереди. То есть видно, что одесситы играют без проблем. Ну, насколько мы помним, с предыдущих турниров Кубок Карпат во Франковске, со был Кубок Анатолия Стракатова Ли Роппенс, представитель Одессы Евтодий Виктор играл стабильно. То есть он был в первых ряда. Прекрасно. Без проблем сильный топ. Перевел мяч. Все равно забудем сторона стола. И ну, держал еще Подачи ошибаться каждый. Как никак второй день соревнований. В зале, наверное, 40 градусов не меньше. Каждому характерно ошибаться. Так, какие-то нюансы. Какие-то нюансы. А, ну да. тайм Не пускайте. представитель Одесса, это с ваш Виктор, Витя или Витя, да? Витя в Да-да-да, я записал, спасибо. Сильно уверенно играет. Я заметил. На Толика Строката без проблем, на Лиропом, на Кубке Карпат. Боец? Вот. Ну. Тактический, тактический дамаг. Наверное, победа со счетом 3-0 Одесса побеждает и Луцка Да, Витя третий А вот скажите причину, почему он третий Почему он прорвал Денису Пастерникову? Ваша точка зрения? Не знаю, я эту игру не видел А, вы не видели, кстати, да Ну, наш Денис, в принципе, он тоже стабильно играет <плодисменты> учитываешь Так, и подойдем к встрече. Надо поменять ракурс. Две секунды.